Ну сегодня мы играли против э, хорошо организованной, против сильной команды, поэтому с очень хорошим бомбардиром, да, астрием очень хорошим атаком э, э, острием атаки, поэтому в принципе и э, атакующая линия у команды очень сильно укомплектована, быстрая, поэтому в принципе как бы. Сегодняшняя ничья да на выезде с такой командой для нас все-таки приемлема. Скорее всего, результат, наверное, более, более положительный, скажем так. Поэтому, конечно же, на нашей игре сказалось отсутствие ведущих футболистов. Поэтому по разным причинам у нас сегодня отсутствовали 11 футболистов. Поэтому ну, как бы, те ребята, которые вышли, наверное, первые минуты немного стушевались. Но в остальном, в принципе. Отдавались, сама была высокая, очень высокая, поэтому только только так можно было с этой командой с Волыни, я имею в виду с вашей, выиграть или, или сыграть ничью, Только таким образом. А насколько сказалось на это, наверное, такая объективная причина, да, поэтому, но, опять же, мы не сетуем на это. Но поймите, очень тяжело. Очень тяжело быть не, быть не дома, очень тяжело играть. Э, как вы правильно сказали, все матчи на выезде, поэтому, но, опять же, никуда не денешься. Вот таковы реалии, и из них надо исходить. В целом, в целом, действия молодых популистов, особенно тех, кто они да они они я же я ж повторюсь у них была запредельная самодача сегодня и они моменты ошибки есть безусловно ошибки есть у всех абсолютно и не у молодых футболистов и опытных они есть поэтому те футболисты которые сегодня вышли это наше будущее и потихоньку я думаю что с хорошим отношением к делу потихоньку они станут лидерами потихоньку вольются и уже будут, скажем так, нашим костяком, да, нашей команды. Поэтому абсолютно есть определенные данные и у Мышенко, и у Козака, и скорость, и техника. Поэтому ему единственное, что сегодня Мышенко, если вы имеете в виду, то не удалось забить. А так абсолютно он все делал правильно. Я пытаюсь... a razão da polícia no Urals, porque o Ну, я в интернете, как бы, я не знаю, я сильно в интернете не, там, какие-то слухи не собираю, поэтому, но ну, опять же, я могу сказать по нашей команде, руководители пообещали нам, заверили нас, что команда будет, и команда единственная, что на сегодняшний день мы пока есть неопределенность, где мы будем базироваться, вот с этим. А в остальном команда будет, команду пообещали сохранить, поэтому я думаю, что дай Бог, и в ближайшее время мы вернемся и домой. Скажите, а на сколько где что на день? С этим, конечно же, тоже есть неопределенность определенная, потому что мы, у нас 10 футболистов закончились контракты, с этим есть неопределенность, но опять же, в данном случае самое главное, чтобы команда была, а дальше мы уже по ходу Скажем так, по ходу поступления проблем будем решать уже эти проблемы. Он и был в сборной, и давным-давно мы его, мы его ну, скажем так, практически каждый год рекомендуем, и не только Фоменко. Поэтому, а там уже, это уже как бы исходит от главного тренера сборной, брать его или не брать. А так, практически каждый год, и не только Фоменко мы его

это одно из как бы, ну, там, желаний да, и уровень команды да? поэтому как бы то ни было определенные причины я уже не буду тут останавливаться на них определенные обстоятельства определенные проблемы которые в принципе может быть не дали нам но опять же в принципе даже с этими проблемами можно было выступить немного лучше но так на сегодня есть так как оно есть Немає. Дякую, колеги, дуже. Спасибо. До свидання.